Здравствуйте, дорогие друзья! С вами в передаче о здоровье профессор Иванов. Сегодня я вам расскажу о храпе, проблеме того, кто храпит, и проблема того, кто рядом с тем, кто храпит. Храп сам по себе не является медицинской проблемой. Это просто нарушение нашего дыхания. Но он может создавать проблему, если это нарушение дыхания сопровождается остановкой дыхания. То есть нужно отделить храп сам по себе как просто неприятность и храп как причина для формирования медицинских проблем. Итак, что такое храп? Это низкочастотный дребезжащий звук во сне. Он характеризуется двумя показателями. Это сила звука в децибелах. Храп может достигать 120 децибел. Это примерно 3 холодильника. И частотой. Частота храпа составляет от 100 до 300. Вы знаете, что низкие частоты для организма не очень хорошо. Поэтому храпящий человек, чем с более низкой частотой он храпит, тем больше проблем он доставляет себе. Вообще, как часто встречается храп? После 40 лет примерно половина людей храпят. После 50 каждый четвертый храпит практически постоянно. Какие есть причины для возникновения храпа? Их по крайней мере две. Это нарушение носового дыхания и это нарушение тонус мышц мягкого неба, или мы это называем ротоглоткой. Соответственно, в зависимости от того, какая причина, так мы можем себя вести в назначении лечения или в его профилактике. Люди не чувствуют, что они храпят, и когда окружающие говорят, что он храпел, это вызывает некоторое неудовольствие. Как можно объективизировать, храпел ли ты на самом деле? Занимается этим врач-сомнолог. Есть специальные исследования, которые называются полисомнография. На тело устанавливаются датчики, и они оценивают параметры нашего дыхания, частоты сердечных сокращений, как мы крутились во время сна. Но это немножко сложно. Сейчас в мире современных технологий на телефон можно установить приложение, например, Sleep Cycle. Положив телефон возле себя на ночь, вы получите полную характеристику своего сна. Храпели вы или нет, когда храпели, в какую фазу сна, и даже можно оценить качество вашего сна. И, наверное, можно порассуждать о том, что вам снилось. Итак, хотите узнать, храпите ли вы, установите приложение на телефон и утром узнаете о себе практически все. Люди храпят не всегда, есть провоцирующие факторы. Те факторы, которые затрудняют носовое дыхание. Например, если у ребенка аденоиды, ребенок может храпеть. Если у взрослого есть заболевание носоглотки, он тоже может храпеть. Проблема эта может возникать и у женщин, и у мужчин примерно с одинаковой частотой. После 40 лет, когда нарушается тонус сосудов носовой полости, может появляться тоже храп. Фактически, хронические заболевания рота и носоглотки, а также большинство провоцирующих факторов, которые нас расслабляют. Например, большая доза алкоголя или слишком тяжелый труд. Если вы устали, вы этой ночью тоже можете храпеть. Табакокурение и вообще все факторы, которые приводят к тому, что организм плохо сопротивляется нагрузкам, могут приводить к тому, что может появляться храп. Сам по себе храп не является медицинской проблемой, но его осложнение, синдром обструктивного апноэ, является медицинской проблемой. То есть во время храпа нередко возникает остановка дыхания. Ночью кислород должен поступать постоянно в наши ткани, и ткани с достаточным количеством кислорода должны отдыхать. Если же возникает синдром обструктивного апноэ, кислород то есть, то нет. То есть, то нет. Возникает волнообразное поступление кислорода, и это истощает ресурсы наших тканей и нашего организма. Получается, что ночью организм не отдыхает, а наоборот усиленно работает. Меняется тонус сосудов, возникает нагрузка на сердечно-сосудистую систему. И фактически осложнение храпа вызывает медицинские проблемы или усугубляют, если они уже были. Например, если человек страдает повышенным артериальным давлением, то возникающее ночью апноэ, вызывающее кислородное голодание, ухудшает состояние сердечно-сосудистой системы. Именно поэтому говорят, что храп укорачивает жизнь и ухудшает состояние больных. Не сам по себе храп, а возникающий нередко при нем синдром апноэ.
Итак, существует две принципиальные причины для возникновения храпа. Это нарушение носового дыхания и нарушение тонуса мышц мягкого неба. Кроме ночной записи вашего храпа и вообще вашего сна, можно сделать функциональные пробы самостоятельно. Например, мы знаем, что у людей с возрастом уменьшаются размеры нижней челюсти, и если она изначально была не очень большой, может появляться храп. Сделайте функциональный тест, попробуйте начать храпеть днем, выдвините челюсть вперед. Если храп уменьшается или неприятный звук выдыхаемого воздуха уменьшается, значит, возможно, причина в маленькой нижней челюсти. Попробуйте высунуть язык и зажать его зубами. И попробуйте похрапеть. Если храп уменьшается, значит, возможно, язык западает у вас в глотку, и это является причиной храпа. Или напрягите мышцы мягкого неба. Например, когда вы поете, они всегда напрягаются. Или произнесите долго звук «и». Это тоже приводит к напряжению мышц. Если при напряжении мышц сила звука уменьшается и храп как бы исчезает, то причина в мягком небе. Соответственно, понимая, что приводит к храпу или нарушение носового дыхания, то есть носоглотка, или снижение тонуса мышц мягкого неба рота-глотка, и назначается лечение. Методов лечения огромное множество. Если нарушено носовое дыхание, вами, вероятно, должен заниматься лор для того, чтобы вы дышали спокойно и хорошо. И если эта проблема устранена, но все равно нарушается носовое дыхание, можно поставить специальные втулки в нос на ночь. Они расширят крылья носа, и вам будет легче. Для тех, кто находится рядом, есть даже специальное приспособление, которое клеится на нос. Оно ловит звук, возникающий при храпе, и посылает обратно свои звуковые волны. Храп не исчезает, но тот, кто рядом, этот храп уже не слышит. Есть электронные аппараты, которые крепятся на лицевую часть черепа, и при возникновении храпа вас могут будить. Они тоже уменьшают храп, но вы при этом просыпаетесь. Если вторая причина – слабые мышцы мягкого неба или низкий их тонус, можно поставить специальные приспособления в рот. Не очень удобно, но зато храп исчезает. Можно поменять позу во время сна. Не очень эффективно, но храп тоже может исчезнуть. Очень эффективно считается СИПАП-терапия, когда на ночь одевается маска и под повышенным давлением идет ток воздуха, мягкое небо не схлопывается и храп пропадает. Но спать в маске тоже не очень удобно. Поэтому, наверное, наилучшей рекомендацией является тренировка мышц мягкого неба. Существует множество упражнений для тренировки этих мышц. Самое простое и, наверное, приятное – это петь. Поставьте караоке дома и пойте каждый день по 10 минут. Вы удивитесь, через месяц храп станет меньше или вообще пройдет. Существует и множество специальных упражнений, которые можно делать даже при закрытом рте. Например, Александр Ильищук даже написал целую книжку, какие это могут быть упражнения. Выполняя эти упражнения, вы можете, не открывая рот, тренировать мышцы мягкого неба. Едете в транспорте, тренируете мышцы, сидите на заседании, тренируете мышцы, читаете книгу, тренируете мышцы. И здесь хочется вспомнить, что таких мышц, которые у нас быстро теряют тонус с возрастом, две группы, наиболее основные. Это мышцы мягкого неба и мышцы тазового дна. Мышцы тазового дна, когда ослабевают в своем тонусе, появляется недержание мочи. Когда ослабевают мышцы мягкого неба, появляется храп. И об этих мышцах тазового дна мы расскажем в следующей передаче. Таким образом, укрепление мышц мягкого неба можно проводить хирургическим путем. Это криотерапия, это пластика, это лазерное лечение. А можно проводить самостоятельно путем тренировок. Что интересно, доказательная медицина говорит, что нет более эффективного метода, чем самостоятельные тренировки. Вы не вмешиваетесь в структуру ткани, вы физиологическим путем восстанавливаете нормальный тонус мышц. Вы, наверное, знаете, что в йоговской практике есть упражнения, которыми мы начинаем день. Напрягаем мышцы тазового дна и напрягаем мягкое небо, касаясь кончиком языка мягкого неба. Это упражнение в практике йогов рекомендуют делать утром и вечером. Оно занимает 3-5 минут, но ежедневные упражнения позволяют избежать храпа и уменьшить те неприятности, которые возникают при мочеиспускании у нас с возрастом. 3-5 минут утром, 3-5 минут вечером, и вы храпите гораздо меньше.
Итак, если вы начали храпеть или ваш сосед начал храпеть, нужно подумать, почему это возникло. Это возникает или из-за нарушения носового дыхания, или из-за нарушения тонуса мышц мягкого неба. И та, и другая причины потенциально могут провоцировать развитие болезненных реакций. И, безусловно, храп просто так оставлять без вашего внимания не надо. В зависимости от причины храпа и разные методы его лечения и профилактики. Поэтому разберитесь с причиной, которая вызывает ваш храп. И помним, если сладко спят храпящие, значит чувства настоящие. Подписывайтесь на наш канал, будьте с нами, задавайте вопросы. С вами профессор Иванов.